Это даже вот мы не падаем, а просто как ложимся. Вот мы встаем вот так, не сильно на ширине. Так вот начинаем закручиваться и именно ложимся. Вот как-то пробуем. Вот так берем. Нет, я упала, я так не буду делать на полу. Смотри. Бамкс. Так, чтобы не было не больно. Попробуем с задней стороны. Вот так. Пробуем на полу. Пол. Берем пол. Пытаемся падать в пол. Как-то так, что ли? Или чё?